В суде продолжилось заслушивание свидетелей, депутатов Бердянского городского совета. Свидетельские показания, данные под присягой уже более чем двумя десятками депутатов, полностью опровергают один из выводов следствия. Обвинение настаивает на том, что Виктор Цуканов якобы взял взятку от потерпевшего Александра Баранова за решение земельного вопроса и впоследствии влиял на решение коллег-депутатов, добиваясь от них положительного голосования. Однако все допрошенные в судебном заседании депутаты Горсовета лишь недоумевают по этому поводу. О каком таком влиянии на их решение со стороны Цуканова говорит обвинение. Э, Виктор Цуканов, мой подзащитный, каким-либо образом влиял на вас при принятии вопроса, в том числе и по, во время голосования за земельные вопросы? Нет, такого не было. Нет. Нет. Я, я, даже не понимаю, как, как это можно влиять. Уже уже второй созыв депутатов, и на меня повлиять просто невозможно. Я какое решение принимаю сам, я принимаю до конца и сам оттен. Еще большее недоумение данный вывод следствия вызывает после предоставления суду аппаратам Горсовета официальных сведений о поименном голосовании на сессии 17 апреля 2014 года. Оказалось, что Виктор Цуканов даже сам первоначально не голосовал за этот вопрос повестки дня. Не правда ли, картинка из театра абсурда вырисовывается? Человек якобы берет деньги, чтобы положительно решить вопрос, якобы упрашивает коллег поддержать нужное решение, но при этом сам за него не голосует. Это мое чистое убеждение. Я вижу, что это заказное, политическое. На возможный заказной характер дела Цуканова многие обращали внимание еще год назад. И время подбрасывает лишь дополнительные свидетельства того, что бердянская исполнительная власть играет далеко не последнюю роль во всей этой истории. Так еще в апреле 2014-го рупор Алексея Бакая интернет-сайт «Город» задолго до начала заседания Запорожского апелляционного суда сообщил о его решении. Но дар ясновидения у авторов «Утки» оказался несовершенным, потому заметку им пришлось корректировать несколько раз. Этот же сайт, как и подконтрольная мэру телекомпания ТВ Бердянск, на протяжении всего года судебного расследования еще до решения суда называет депутата не иначе, как взяточником. Каждое заседание суда в Бердянске сопровождается псевдоакциями протеста, на которые под видом возмущенной общественности сгоняются работники коммунальных предприятий. Но больше всего вопросов возникло по одному из главных доказательств по делу – видеозаписи самого момента передачи денег. 16 лютого прокурор раскрыл все записи. 16 лютого 2015 года о 20 часах 2000 хвилин В новинному блоці телепередач комунального підприємства «Бердянська міська телекомпанія ТБ Бердянськ вже було показано сюжет. Але сюжет він схожий, начебто схожий з тим сюжетом, який ми оглядали у відповідності до записи, записів, що надав прокурор. Але на ньому він більш чіткий і на ньому є ще надрукованими літерами є коментарі, зазначені прямо на відеозапису. Я зробив відповідні запити. І суд і прокурор мені надав відповідь, що не надавали можливість стороннім особам щодо ознайомлення та зроблення копії з цих відеозаписів, що надав прокурор. З метою встановлення, де ж все-таки все взялася цей відеозапис в мережі інтернет. Я через пошукову систему знайшов цей відеозапис в мережі інтернет на відеохостингу Ютуб. Він там міститься, і він розміщений набагато раніше ніж шістнадцяти. Лютого 2015 року ну це цікаве питання, я вам скажу, тому що розміщення цих доказів, які ще не були вивчені, якщо так оно сталося, звичайно, в мережах засобів масової інформації за в, в мережах YouTube, і на телебачения, так ш, трансляция трансляция своих записей формирует определенную думку у суспильства, уже не бы про проскоенный случай, про док, доказанный цей факт. И все, и очень важно после этого работать уже в суде, там еще доказы еще нужно оценить как они избраны, насколько законно, а люди уже думают, что так, либо, так но дело не только в формировании общественного мнения под заказ. Появление в интернете видео лучшего качества, чем предоставленное в суде, ставит под сомнение законность его использования в виде доказательства. На необходимости изучения экспертами этого видео доказательства акцентировал внимание и приглашенный специалист. Доцент кафедры криминалистики специализированного Запорожского вуза. Есть файл, да? Для специалиста надо... Во-первых, уточнить э, время и дата создания данного файла. Mm -hmm. Вторая э, вариант. Вносились ли какие-то изменения в данный файл? Если вносились, то какие и когда? Mm -hmm. Ну и, собственно, там, скажем так, видеофайлы имеется, аудио ряд и видеоряд. Если, допустим, на каждый из этих рядов можно нанести текст или, допустим, другой звук, да, это так называемый монтаж. То есть можно на видеоряд нанести совершенно другие аудиозаписи, или на аудиозапись можно, скажем так, да собственно вот в той же самой сети интернет есть много так называемых фейковых, да, видео, которые с помощью монтажа делают какие-то там, допустим, динозавры могут появиться, да, или там с совершенно другой человек, который как бы люди понимают, что этот человек не мог находиться в это время в данном месте, да, но он находится в данном время на данном месте. То есть как бы все это как раз занимается именно специалисты моего профиля, а также эксперты, которые в области информационных технологий, основная задача которых именно как раз изучение данного материала и, скажем так, вынесение по данному материалу тех или иных, скажем, заключений. Но ходатайство защиты направить предоставленные видеоматериалы на техническую экспертизу вызвали противодействие со стороны обвинения. Прокурор, аргументируя невозможность проведения экспертизы, сослался на секретность оборудования – І при відеозаписі передачі дік, шановний суд, я телефонував безпосередньо оперативному працівнику, який складав протоколи за результатами проведених несе слідчих дій, якого було оголошено, це був сильця. Він мені повідомив про те, що фактично він цей прибор не бачив. Тобто, надати будь-що з цього прибору сам проба звичайно ж він не зможе. Дійсно, яка сверхсекретна апаратура із ніхто її в глаза не видав. Хотя качество видео, предоставленного в суде и его секретный статус вызывают... Полне недоуміння качество доволі ну, как бы, качество... Да, Просто а мені інтересується устарівшая апаратура і все-таки що тайздо, я не знаю. Не знаю, що відповідності до закону про оперативно розшикову діяльність вказані про відносяться не до секретних, як на цьому наполягає прокурор, а відносяться для спеціальних засобів для службового користування. А це інше обмеження ніж ті на чому. Наполягає прокурор, вони не є секретними, вони використовуються виключно для службового користування у відповідності до закону про оперативно розшукову діяльність у зв'язку з чим будь-яких обмежень для експертної установи, для проведення експертизи та встановлення істини по справі не може бути. Почому ж сторона обвініння так яростно сопротивляється проведенню експертизи одного із основних своїх доказательств? Почому так упорно відмовляється предоставити апаратуру і оригінал відео. почему не проявляет заинтересованности в изучении вопроса, как секретное оперативное видео, доказательства по уголовному делу, оказалось в свободном доступе. Вопросов к обвинению возникает множество. Если не суд, не прокурор, не, оперативные працівники не надавали, оскільки тоді був гриф секретности на цих документах, кто тоді мог надати цей запись, І передати його на відеохостинг прокурор мені надав відповідь, що ні, я не передавав. Суд, шановний суд, надав мені відповідь, що теж не передавав. Як прокурор в цьому судовому засіданні може стверджувати, що це хтось зробив з його відеозапису, якщо він нікому не передавав? Ніхто не передавав, а відеозапис в Ютубі з'явився. Я не кажу про те, що прокурор або якісь оперативні робітники вчинили злочин і е е викинули в Ютуб матеріали негласних слідчих дій. Я кажу, що вони мали можливість, так же як і я, зробити цей відеозапис з вільного доступу з Ютубу. І ми не обмежені в цьому.